Приветствую добрых и честных людей. Сегодня расскажу о светотеневом рисунке, который называется «Бабочка». Это портретный светотеневой рисунок, он давно известен художникам, и его просто поставить. Его легко определить, если посмотреть на тень, падающую от кончика носа. Если эта тень направлена вниз, к верхней губе, то скорее всего это свет-бабочка. Позже этот цвет стал популярным и в фотографии. Вполне возможно, что этому способствовали открытки с портретами популярных актеров. Посмотрим, какие светотени характерны для этого рисунка и что они нам дают. Тень от носа не несет никакой эстетической функции, но по ней удобно устанавливать источник света, находить его координату в пространстве. Обратите внимание, что между тенью носа и верхней губой есть полоска света. Эта полоска задает светотеневой рисунок верхней губы. Свет над губой переходит в тень на верхней губе. Затем появляется свет на нижней губе, переходящий в тень под этой губой. Так мы получаем ритм светотени, делающий губы максимально объемными. В нижней части лица мы видим тень, которая делает лицо уже. У некоторых моделей вы можете увидеть тень под скулой, которая выявляет ее рельефность. Визажисты часто рисуют эту тень, добиваясь того же эффекта. В наружных уголках глаз мы найдем стрелочки. Их рисуют, чтобы увеличить размер глаз и расставить их шире. Мы же получаем этот эффект без макияжа, при помощи света. Надбровные дуги затеняют верхнее веко, тем самым показывают, что глаза находятся в глубине. К такому же приему прибегают женщины, нанося тени над глазами. Итак, мы сделали объемными губы, сузили лицо, подчеркнули скулы, увеличили глаза, расставили их шире и обозначили им глубину. Фактически мы сделали макияж, но не красками, а светом. Волшебный свет, который можно применять в живописи, фотографии и 3D-графике. Я уже знакомил вас со своей 3D-студией в прошлых видео. Напомню, что в ней находится. Позади модели два источника света, фоновый и контровый. Перед моделью рисующий свет, именно о нем я сегодня буду рассказывать. Переключаюсь на камеру крупного плана и делаю рендер. Вижу классический светотеневой рисунок. Теперь превратим его в бабочку. Переключаюсь на вид сверху. Ставлю рисующий свет перед лицом модели. Стараюсь сохранить предыдущее расстояние от источника света до модели. Выставляю автоматическое прицеливание направления света на модель. Возвращаюсь к крупному плану, чтобы посмотреть, что получилось. Сейчас светотеневой рисунок отсутствует, потому что свет находится почти по одной оси с камерой. Чтобы создать светотеневой рисунок, я подниму рисующий свет выше. Для начала мне надо, чтобы свет падал сверху под углом примерно 45 градусов. Особой точности вначале не требуется, мы постепенно получим правильный угол падения света. Света стало недостаточно, потому что увеличилась его дистанция до модели. Я переключился на вид сбоку, чтобы видеть положение рисующего света в пространстве. Буду его постепенно приближать, сохраняя при этом направление света. Чтобы сделать тени отчетливей, я уменьшу размер рисующего света. Диск диаметром 200 см уменьшу до 100 см. Теперь контур теней более отчетлив, и вам будет проще видеть, как тени лежат на лице. Я вижу, что источник света располагается слишком высоко, на это указывают три признака. Самый заметный – тень надбровной дуги затеняет глаз.
Тень от носа касается верхней губы, и я не вижу световой полоски над губой. Малозаметный признак, который я контролирую всегда – отсутствие блика в глазах. Уменьшаю высоту источника света и ставлю его немного дальше, чтобы уменьшить мощность света. Еще дальше. Очень неплохо, но я заметил, что верхняя часть белка глаз немного затемнена. Опущу рисующий свет еще немного ниже. Теперь выполнены все условия для правильной высоты. Глаза освещены, и в них я вижу блик от рисующего света. И мы видим световую полоску над губами. Далее важный момент. Посмотрим, как рисующий свет взаимодействует с позой модели. Наклоним голову модели и посмотрим, что получится со светотеневым рисунком. Опущу камеру ниже, чтобы видеть лицо модели. Настрою окно просмотра так, чтобы видеть одновременно модель и источник света. На рендере я вижу все три признака, когда рисующий свет находится слишком высоко. Глаза в тени, нет бликов, тень от носа касается верхней губы. Опускаю рисующий свет. Уже вижу, что надо еще пониже. И еще немного ниже, чтобы осветить глаза. Световой рисунок бабочка восстановлен. Обратите внимание, что высота источника света снизилась до 170 см. Теперь посмотрим, как наклон головы в бок повлияет на световой рисунок. Я вижу, что тень от носа идет не к губам, а в бок. Это похоже на классический боковой свет, но никак не на бабочку. Чтобы найти правильное положение источника света, переключусь на вид сверху. Перемещаю свет так, чтобы он оказался напротив носа. Уже вижу по тени от носа, что свет надо опустить и сделать правей. Переключился на фронтальный вид, нашел рисующий свет, перемещаю его правее и ниже. Теперь восстановлен рисунок светотени. И осталось рассмотреть, как меняется свет при повороте головы. Я восстановил исходное положение для головы. Поворачиваю голову. Поставим поворот головы в 3/4. Я расскажу об этом повороте головы когда-нибудь позже. Мы опять видим боковой свет, как при наклоне головы к плечу. Чтобы вернуть световой рисунок, надо переместить свет левее, тогда тень опять будет падать вниз. И снова подсказкой мне будет направление носа модели. Слишком сильно сместил свет влево и немного затемнены глаза. Значит, немного правее и ниже.
Световой рисунок бабочка восстановлен. Выводы. Источник света в пространстве меняет свою координату в зависимости от положения головы модели. Это характерно и для световых рисунков классического так называемого бокового света. Исключение бестеневой свет. При его использовании свет не меняет свою позицию. Чтобы сократить количество манипуляций со светом при поиске позы модели, можно использовать следующий прием. Выделяю голову модели, чтобы найти ее в дереве сцены. Переношу рисующий свет в ноду головы. Теперь поменяю позу головы. Сперва через шею, наклон, поворот, запрокидывание. Усилю изменения через настройку положения головы. Наклон и запрокину еще посильнее. Возвращаю направление камеры на лицо. И сделаем рендер. Маленькое чудо. Нет необходимости снова настраивать свет. К сожалению, световой рисунок бабочка не идеален. Он не лучшим образом передает объем корпуса модели. Классический боковой свет справляется с этим лучше. К тому же, в жизни мы не часто видим людей с таким освещением. Это делает людей чуть менее узнаваемым. И это может быть невыигрышно, если вы делаете портрет известного человека. У фотографа возникает трудность с высотой помещения и возможностью управлять прибором на большой высоте. Это может вызвать проблему с равномерностью освещения при ростовом портрете, когда затемняется нижняя часть модели. Но в целом это действительно великолепный свет. Типичная ошибка при постановке светового рисунка бабочка, когда свет немного смещен в бок от оси носа. Макияж, который был нарисован светом, стирается с одной половины лица, делает лицо асимметричным. Но не надо путать бабочку с классическим боковым светом, когда тень от носа смещается значительно. Разные лица по-разному рисуют светотень. Например, если у модели глаза глубоко посажены, то тень на верхнем веке будет хорошо заметной, а источник рисующего света будет ниже. Но если глаза ближе к поверхности лица, то тень на верхнем веке получить трудно, бывает и невозможно. Как на этом портрете. Фотограф поднял источник света даже слишком высоко. Об этом говорит отсутствие блика в глазах. Но тень на верхнем веке очень небольшая. Таков рельеф лица этой актрисы. С таким же затруднением вы столкнетесь при съемке азиатского типа лица. Как в этом случае найти высоту рисующего света? Поднимайте источник света до такой высоты, чтобы тень от носа остановилась на середине пространства над губой. У моей модели, как у некоторых реальных людей, слабый рельеф скул. Возможно, придется делать ей пластическую операцию. В этой иллюстрации к новелле я тоже использовал бабочку. В картине с обнаженным телом я стремлюсь максимально эффектно передать объем корпуса модели. Бабочка плохо справляется с этой задачей, но не в этом кадре. У героини такой поворот и наклон головы, что при рисунке бабочка светотень передала и объем корпуса модели. Это обычная хитрость для классического бокового света, которую мне удалось применить в этом кадре. Пока.